Вітаємо вас на Дніпропетровському державному в ефірі. Час порад. Сьогодні говоримо з волонтерами, які допомагають воєнним у зоні АТО. А у другій програмі у другій частині нашої програми, як завжди, майстер-клас. Залишайтеся з нами багато цікавого попереду. Студії волонтери, які допомагають в воєнному зоні АТО. Руслан Мороз та Леонід Краснопольський. Доброго дня. Доброго Вітаю дня. Вітаємо вас в нашій студії. Розкажіть, будь ласка, спочатку ви, Леоніде, ви з Донецька, так? Я з Донецька. Як ви потрапили у наше місто і почали допомагати в воєнному зоні АТО? Як um, я потрапив? Як я попав в Донецьк? У Дніпропетровськ. Вже з Донецька з Донецька, в Дніпропетровськ. Так. Ну... Я жив в Донецьку, потом у нас в Донецьку з'явився ДНР, і от ми жили з ДНР, квітень, потом май, потом червень, а в начале июля я попав в плен. Тобто знаходился там в плену у них. Они меня отпустили, я приехал сюда. Як все починалося саме у Донецьку? З чого взагалі виникла оця течія ДНР? Як ви це на собі На да. Я человек политичный, никакую партию никогда не поддерживал. Первый раз в начале апреля, да, я, я ехал по центральной улице Артема и увидел огромную толпу. Причем толпа была такая огромная, порядка 10 тысяч человек, которые шли с флагами российскими, с флагами ДНР и скандировали Россию. Вот это я вот первый раз увидел. Ну и потом уже то, что вот показывали по телевизору, мы вот в этом жили. В этих, когда там отключали украинские каналы, когда боевики появились на улицах, то есть когда все вот эти изменения начали происходить, когда начали охотиться сначала за журналистами, потом за активистами, потом за волонтерами. И вот так вот я узнал, что такое ДНР. Вы все это чувствовали на себе, так? А я жил там, да. Я жил, ходил на работу. То есть вот все это происходило рядом со мной. Причем у меня, мой офис находится рядом с облагос администрацией, куда переехал ДНР. Ну, где он, где я захватили это здание, там все это происходило. Я каждый день наблюдал это все. Чему вы потрапили в полон? Через свои погляды, которые не сходились с поглядами ДНРовцев? Знаете, Моя супруга э, вступила в группу, которая там помогала э, украинским военным, которые от, от нас недалеко уже. Ну, это был уже май месяц, июнь месяц, то есть уже все вот эти события. И у нас уже недалеко от Донецка были блокпосты украинских военных. И вот им возили посуду, воду, там продукты какие-то. И меня супруга попросила там купить рации. Ну я Начал искать эти рации, они оказались дорогие, денег у меня столько не было. И я начал собирать деньги. В общем, пока я собирал деньги на рацию, я собрал на пять раций, еще на два прибора ночного видения. И все остались очень довольны. И после этого я уже решил эту тему продолжить. И потом уже и форму, и обувь, и специальные приборы, которые просили военные. Даже мотоцикл. Ну, мотоцикл это была наша инициатива. новый. Це саме для тих людей, які не підтримували російські течії і захищали Донецьк, український Донецьк. Да, так? ну на самом деле в Донецке людей, которые не, потреб... не, ну, не поддерживали ДНР. Ну а ДНР ножка использует методичку, психологического воздействия, причем їхньої ну, идеологии. Ну і от тоже ко мне пришли на работу, нашли у меня форму украинскую. задержали, посадили в подвал в избу на сёрса. Ну, я там посидел, потом меня выпустили, я приехал в Днепропетровск. Вот такая история. На счастье вас не катували, так mm. ничего страшного не, не стало. Просто там сидел, ну допрашивали, да. Чем много <клес> таких полоненных? Взагалі на той час и зараз Донецьку? Сейчас не знаю, но по по сообщениям в Фейсбуке и по телевизору постоянно кого-то задерживают и он находится в плену у них. То Самый. есть это часть идеологии, это часть вот этого вот образования, которое называется ДНР. Кинднейпинг, вот это воровство людей, тут вот это работорговля какая-то средневековая. Я сидел в комендатуре, где сидят военные, а рядом было здание, где сидели люди, которые навык, ну, за которых выкуп просили там. Как бы, я не буду там в деталях рассказывать. А еще было, я сидел там в цоколе, а в подвале еще там находились люди. То есть, ну, там, там пленных много. То есть, неведомо, чи всех звільнили на сегодняшний момент, чи все ж таки залишили. Знаете, меня всем. выпустили. Ну, там я... ротация Шастя. шла. Там ротация идет постоянно. Кого-то выпускают, кого-то новых берут. это их, ну, система такая. Это залякувание людей, так? Во-первых, это залякувание. Во-вторых, это бизнес. Во это, бизнес. То есть, и за и... Де... это, есть их финансирование. деньги, что же? То есть за людей, они еще и хотят какую-то вознаграждение. Ну конечно. Они для этого. Возможно, для этого. А зачем их? людей ловят? Какое представление? Представляю опасность для наемников из России или для чеченских боевиков? Ну я как активистом группы в Фейсбуке, если меня залекать, так все остальные залекаются. Ну, так, звичайно. Ну я еще... так думаю, я, я в этом не уверен, но я думаю, что для этого такие методы. Но эти методы не работают. На украинцев это не действует. Потому что, как мы видим, все сгуртовались и начали давать все, да. и я вам скажу, что начиная от помощи военным, это как бы самое простое. А и партизанское движение уже идет, и убивают этих боевиков. Мы постоянно по телевизору слышим, что неизвестные. То есть это только начало. Враг должен уйти с нашей земли. Сподеваемся, что это уже скоро. Преславан, вы занимаетесь самой охоронной порядку так у Днепропетровщины. Из чего начиналась ваша деятельность, как она сейчас расцветает? Ну, на самом деле деятельность нашей организации заключается далеко не только в охране порядку для Днепропетровской области. Вот мы, наша организация и центром волон... занимается беженцев и волонтерской тоже деятельностью. Вот. А начиналось это с построения блокпостов вокруг Днепропетровска. То есть э, каждый там район, там на выезде города, активисты этого района объединились как-то и начали сами своими силами строить блокпосты. Вот. После чего их объединили. В этом участвовала наша облдэш администрация Днепропетровская во главе с Коломойским Игорем Валерьевичем, Борисом Филатовым, Корбаном. Вы співпрацюете, так? Громадская организация с нашей ОДА співпрацюет? Ну, естественно. Вот. Есть штаб в самой, который ОДА находится, то есть есть ну, другие штабы. То есть, но в целом все организации действуют слаженно, ну, относительно, насколько это возможно, в громадских организациях. Вот. И работаем на благо города. Вы хороняли порядок при деяких акциях, так, концертах. Чи були якісь можливо заколоти, які ви присікали, чи все ж таки в нашому регіоні досить спокійно і не було ніяких провокацій? Ну на концертах там більше ультраси, наскільки я розумію, охраняють. А во час виборів президента України 25 мая, если не ошибаюсь, которые проходили, нами були виділено 50 мобільних груп по місту. которые охраняли избирательные участки, курсировали между ними. То есть это, грубо говоря, 50 автомобилей, ну, членов нашей организации, вот, которые были связаны с нашим штабом, курсировали по городу, нам какую-то информацию подавали, вот, мы их, соответственно, координировали. То есть, ну и, например, за этот день ну, ничего такого, нарушения порядка, ничего не произошло сверхъестественного. Вот. Потом, значит, регулярно сейчас появляются слухи о том, что вот собираются там какие-то активисты пророссийские у нас в городе устроить какие-то там либо теракты, там, либо демонстрации. То есть мы тоже собираемся, организовываем тоже какое-то количество мобильных групп, там, ну, так как сотня или две там, вот, например, просто пешим, так сказать, збирався в якомусь там місці в, в городі. Вот і таким образом ми намагаємося блокувати їх діяльність, не ну, не допускати, щоб нас щось розпространялась. Як ви почали співпрацювати з Леонідом? Як так склалося? Ви переселенець з Донецька і ви вирішили допомагати тим, хто залишився все ж таки в вашому місті, так? Ну, я прийшов Борис Альбертович Борис Альбертович Філатова подякувати, ну і сказав, що я все не знаю, ні. Я все вмію. Вдома сидіти не хочу, хочу працювати. І от он мене Круслану відправив. В ТОДО. В ТДО. В то в то <laughs> да. Я от в ТДО вже дві недели. Яка зараз ситуація з переселенцями? Ви по собі відчуваєте, як ставляться мешканці нашого міста, які умови перебування? Я на себе не чувствую. Ну, как. Ну, все равно ты здесь чужак. Ну, пока во всяком случае. Че, Менталитеты извиняю? разные, да. И Донецких тут не очень, мне кажется, любят. Ну, их, их же много сейчас. И всякие же люди, и такие, и такие. Ну, не их, там, нас. Ну, их. Или ты уже не по Я обычный человек. Космополит. Космополитен. Так, а бы был в мирный час и. Так, не прийшли ті воєнні події в наше місто, і ви ті люди, які намагаєтеся змінити якимось чином історію, не допустити тих тих кровавих подій на території Дніпропетровщини, саме завдяки тому, що ви захищаєте наше місто на блокпостах, також представники вашої організації є. Ну, так? то, что мы там объединились под какой-то организацией, на самом деле это как бы ничего такого не говорит само по себе. То есть нас много, мы обычные люди, там, там работники, там предприятия, предприниматели, там юристы, бухгалтера, менеджеры. Вот многие начали деятельность еще ну, в то время, когда это у нас было запрещено. Вот. Я, например, декабрь, январь, февраль, там перечислял скрытно деньги, на там Майдановские. То есть потом, когда Майдан закончился, начался Крым, мы помогали Крыму, вот снабжали ю э, не помню сейчас уже роту, которая находилась в Крыму, подвозили, ну передавали туда деньги, чтобы они оборудовали свои укрепления, мешки там передавали э, приборы ночного видения тогда еще не нужны были приборы. Рации им передавали. Ну, прилично так. Вот, опять же, оба администрация способствовала всему этому. То есть, ну, собственно, так мы и сошлись как бы, с облдыш администрации на фоне помощи Крыму. Ну, а как Крым закончился, начался у нас новый пожар. Прикинулись на этот вид деятельности. Щодо допомоги воєнним. Яка допомога зараз потрібна? І люди, які нас дивляться, можливо, також хочуть допомогти, куди звертатися? Зараз потрібні в основному каски. Давайте я розкажу. Прибори ночного відділення. Ну, Льоня більш плотно працює. <клес> С касками это как бы обычный человек не поможет, потому що их целенаправленно заказывают в Германии, в Италии. Там есть определенные условия поставки. Вот сейчас основная проблема это обувь и одежда, потому что то, что три, три месяца назад выдали солдатам, оно просто уже пришло в просто неподобающий вид. Это то, что основное. Если кто хочет помочь, это мы находимся на улице Комсомольская 58, офис 430. Приходите к нам, у нас ну мы будем рады любой помощи. Так, ну мы также помогаем носки, футболки. Приборы, сейчас вот уже ночного видения не надо, там специальные прицелы, коллиматоры, вот мы сейчас вот, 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 вот это вот. Тепловизоры нужны постоянно. Тепловизоры нужны постоянно, они очень дорогие, да. потому Просто сейчас тепловизор минимум 50 тысяч гривен стоит, и их нету. То есть... Потребно сбирать и кошты не один месяц на один тепловизор? Нет, ну не, не то, что не один месяц, просто если, ну, там, тысяча человек скинутся по 50 гривен, то это как бы уже один тепловизор. Мешканцы нашего места досить активны. Очень. Так. Да, да. И это Очень, Очень много звонков, что просто хотят помочь. Но мы еще не совсем понимаем, как мы этих людей сможем использовать. Но вот Борис Альбертович предложил такую схему, сделать волонтерский центр большой. Куда сможет прийти все бажающие? Все бажающие, да. И мы там сможем сделать и логистику нормальную. И избежать ошибок, когда в одну и ту же часть разные группы волонтеров привозят. То есть мы над этим работаем. То есть над логистической частью она у нас уже готова. То есть мы ее готовы принести, показывать и утверждать. Что до допомоги нашим военным, само вы ездили и відвозили. так? Ну, я какую -то до частину, того, как речи? я не попал в плен, я ездился. Но у меня после плена я остался без машины, без документов, поэтому сейчас пока... Ну, у меня остались там... Да. Расскажи, что вы бачили, какой настрой у солдат был тогда? Очень хороший настрой. Вот все, что там рассказывают про украинскую армию, что она голодная, плохо вооруженная, не умеет воевать, это все неправда. Мотивированные, нормальные, настоящие патриоты и еще дойдут до Москвы. Вот вспомните этот наш эфир. Ну, Тут до Москвы это память. уже такое, фантазия, наверное. Но то, что Украина расширится, как сказал Ярош, закончим с Занецком, пойдем в Крым. Я, например, в это верю. А есть же, Украина же раньше была и Ростовская область, и э, Курская область, Слобожанщина, она же большая турнире, была. Так. Надо расширяться. Почему мы постоянно на нашей территории воюем? Мы можем идти дальше, у нас все для этого есть. Даже если Запад нам не будет помогать. А если поможет, вообще до Москвы дойдет. Тут есть солдаты так налаштованы, даже так серьезно, да. патриотично. Очень неприятно, когда рассказывают там то, то. Если бы они не были патриотами, они бы там просто не находились в этих жутких условиях и не выполняли те задачи, которые ставят перед ним команду. А вы посмотрите, у нас если люди гибнут, так они гибнут не на заданиях, они гибнут во время перемещения или в результате предательства. А когда идут боевые задания, у ДНР там сотни погибших, а у нас один раненый. Возьмите даже операцию в аэропорту, 26 человек, уничтожило 350 боевиков, которые выросли на войне. Которые выросли на войне, которые всю жизнь воевали. Так, как я военные минула, так? Так, Чечня у нас какого? 96 -го года, а какой возраст воюющих? 30-35 лет. Вот им было по 15 лет, когда началась Чечня. И она же там не заканчивалась. И они пришли сюда к нам, и они остались на нашей земле. И так будет со Щодо зрадників, телебачення не завжди показує зрадників. Так є такі в принципі інформаційні війни, які ведуться між Росією та Україною. От ви бачили все своїми очима, як ви гадаєте, яка такий відсоток зради відіграє? Ну треба розуміти, кого ми називаємо зрадниками. Так? Я розумію, що... Я перепрошую телефонний дзвінок. Алло, добрий день ми вас слухаємо. Ну, ми ще повернемося до ті, так, вона інтересне. Алло, добрый день, говорить мы вас слушаем. На жаль, на жаль. Продолжаем? Так, на жаль, нас не вышло. Россия готовилась не один год к тому, чтобы напасть на Украину. Были внедрены в разные структуры так называемые спящие агенты, которые, ну, которых очень тяжело понять, что, ну, на самом деле, как они информацию передают. Это люди, которые по 10 лет работают в штабе и которым доверяют, которые имеют доступ до самой секретной информации. Ну, я думаю, Шварме, она сейчас проходит такой путь, когда все вот это вот наносное и не настоящее. Всё равно и СБУ хорошо работает, и спецслужбы хорошо работают. Назнову дзвінок, я перепрошу. Добрий день, я вас слухаємо. Я хотела... Я хотела, чтобы... У вас дуже погано чутно, перетелефонуйте, будь ласка. Так, мы продолжим, мы будем ожидать на звенок. Многие считают обычных людей с да, которые в марте и в апреле становились перед украинской техникой. Вы помните эти все кадры. Но я думаю, что это просто люди, которые подверглись вот этой вот э, пропаганде русской. Это самое лживое сейчас в мире, наверное, телевидение, которое просто отравляет людям то, что у них в голове, и люди на белое говорят черное, и начинают еще искренне в это верить. Я к ним, как зратникам, не отношусь. Это просто люди, которые заблудились. То их треба пораконоваты. Ну, это Конечно. не одно десятилетие, наверное, это уйдет. Хотя, и вот я вот, я надеюсь, война скоро закончится, и возвращаться в Донецк, как там жить, я вообще не представляется. Иди вот людей, которые ходили с Георгиевскими ленточками, люди, с которыми я общался, до этого дружил, и вот георгиевские ленточки, Россия, Украины нет. А как Украины нет? Кто твоим бабушке и дедушке платит пенсию? Украина. Что у тебя на паспорте написано? Украина. Почему так сталося? Как вы гадаете? Вот люди, справді, они жили в Украине. И чему их вабует самая Наверное, Россия? Наверное, надо поблагодарить Виктора Федоровича Януковича, который у нас был четыре года президентом и который просто экономику ушатал. На самом деле, за четыре года то, что прошла страна с вот этими с этим обнищанием, с этими реформами, как с уничтожением частного предпринимательства, мелкого бизнеса, среднего, эти же люди они уже были голодные на тот момент, когда пришла Россия, пообещала какие-то им преференции, какие-то пенсии, какие-то там зарплаты. Ну, что-то... Я не знаю, что обещали, но что-то пообещали, правильно. То есть это люди, которые просто прагнут змін на краще. Ну, они просто... Может, есть люди, которые любят... Вот сейчас Россия, она как Советский Союз, только в такой более худшей. Вот худшее, оно взято из капитализма, и Советского Союза. Может, людям нравится... Многие идеологи ДНР — это коммунисты бывшие. И все вот эти коммунистические опции, они включают. И НКВД, там, и все остальное, и расстрелы. Ни одно ж предприятие не открылось. Сколько ДНР? Три месяца было. Шо, один, они построили завод, или они а разграбили, женщина? грабят магазины, грабят предприятия, и выкрадывают бизнесменов, за которых можно получить выкуп. А бабушки, которые ходят и кричат Россию, они же экономику не строят. Они же деньги не приносят, им надо давать. А что они делают? Они ходят просто кричать ничего. Поэтому Украина победит, а ДНР проиграет. На цій оптимістичній ноті будемо завершувати наш ефір. Ще на останок, Руслана, будь ласка, наголосся, які потреби саме зараз є. У можливо переселенців, можливо, тих людей, які воюють у зоні, АТО, щоб люди ще раз почули і звернулися до вашої організації і допомогли. Ну по переселенцям, зараз основна потреба – це жильтю з житлом в городі на сейчас з напливом переселенців дуже стало тяжело. То есть ну, нужны любые помещения, там, квартиры, общежития, все, что можно переделать, что, чтобы оно было пригодным для жилья людей. Вот. Это, вот, я считаю, сейчас по, по, переселенцам это основная проблема. Вот. По снабжению армии, ну там, только если я начну сейчас перечислять, это займет кучу времени. списки по 20-30 по позиций. Да. То есть нам... тем, кто хочет допомогти, звертатися еще раз на какую адресу, куда? Смотрите, нам нужно будет еще как-нибудь, может быть, сделать эфир, потому что вот до конца недели будет создан вот этот вот самый общий э волонтерский центр. Пока на Комсомольскую 58, офис четыреста. Да. Да. Вот. Да, вот. волонтерский центр скорее всего будет функционировать по э на концерна базе весна. бывшего Конц... концерна Весна. Да, там есть подъездные пути, там есть как бы место для складов, для логистики. Вот. и, ну, в основном нужны, ну, именно финансы, то есть ну, деньги, грубо говоря, потому что централизованно все-таки заниматься снабжением намного выгоднее, удобнее и правильнее. А вы же знаете, какие самые потребы и еще конкретно ну, конечно, нам же, мы, просто, мы знаем, где покупать, как есть, доставлять, э какой, какие критерии качества, потому что, ну, одна позиция, качество может быть любое. У нас есть там скидки, там где-то мы Привлікаємо спонсора одні часа плачуватими, докладуємо. То тобто є у нас там працює система нормально. Я вам дуже дякую за цю корисну інформацію. Гадаю, що багато хто ще звернеться до вас і допоможе і нашій армії в зоні АТО, і також переселенцям, які також потребують і фінансів, і допомоги. Нашим глядачам дякую, що ви були з нами. Допомагайте, не залишайтеся байдужими. А ми продовжуємо. Дуже цікавим сюжетом, бо мирне життя на щастя в нашому місті продовжується. І у сюжеті ви побачите, як потрібно готуватися, якщо у вас незабаром весілля. Залишайтеся з нами.